И сегодня мы будем с вами играть в Hardcore выживание, новая серия, первая серия. Потому что мы в прошлом Hardcore умерли из-за крипера. Поэтому, пожалуйста, кто хочет вернуть мое выживание, то пишите. Я не знаю, возможно это вернуть. Поэтому начинаем. Ставьте лайк, кто угадал, сколько мне лет. Например, 15, 16 или 17, 18, или 15. Я, например, знаю. Оно самое начальное, которое я сказал. Не меньше мне 14. Не меньше 15. Хотя я уже спалился и так. По голосу спалился. Дерево убим. Мы убавим дерева много. Еще нам надо найти поляну какую-нибудь. Там построить свой первоначальный домик. Извините. Овечку режем на мясо, курей режем. А как резать резалку? Если нам найти с вами два растинки и дерево делаем. Потом мы делаем это. Так делаем. Так делаем. Так. Нет. Так. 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 Ну, носил это. Делать пасеку. А пасеку делается у нас просто. Нам надо будет дерево сосадить. Это я уже придумал. Я решил, кстати, вам выложить еще одно видео сегодня. Хотя мне скучно и так. Обрывчик. Мы как раз к этому и шли. Сдохнуть, чтобы... Если бы не заметил, меня бы уже там бы занесло бы. Ладно, помолчим немного пока что. У меня голос кашель. Копаем, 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 копаем. Капываем немножко. Нам надо еще. Нет. Нам надо много камней, чтобы весь свой пустохил. Ну, мы с вами нас не останавливает. Нам надо много палок. Ой, они... Нам надо тоже 3. Нам надо еще это, нам надо еще лопаты. Еще мотыли лопаты. Мотыли лопаты. Нормальным топориком. Хотя мы с вами можем и так наложить. Этих много цветочков.
то нам надо делать пасеку. Мы с вами будем бить деревья, те, которые без пасеки. А те, которые с пасекой, будем оставлять. Но мне нужно для того, чтобы сделать это место, мне нужно найти огромное место. Хотя я свалюсь, подохну. Нет. Поэтому мы покажемся по это. Еще делаем факелы, что у нас получится. Хотя и так раньше играл в Майнкрафт, снимал вам. Хотя я так. А чё я сразу нашел деревню? Я чуть не заорал. Если бы я заорал, у меня бы мама бы включила телефон. Сказала, иди спать, малыш. Хотя у меня сейчас только 23 на 23. Деревня такая здоровая. Но не такая прям, как я хотел. Можно легко его себе набрать. Печку. Вот эту. Жадничать. Мне жадничать нельзя. Поэтому я немного заберу картошки. Немного моркови. Если сюда больше положить, то у вас будет ремонт, но это было ранее. Я хочу такой дом построить, такого такой конструкции, короче. Не знаю, зачем он мне. Мне максимум сейчас поесть немного. А зачем тут 2 кузни? 3 зачем этих церкв? Там без сундуков деревня, короче. Если меня голем будет бить. Хотя я его и так ударить могу. Что он может продать? Вот это. Бог помнится. Мы с вами спим. Хотя кровать нужна мне. Ну, почему-то переключить-то я не хотел возьму. Начать. Если работать надо. А он, блин, нет. Давайте-ка вы на меня заработаете. А что ему надо вообще? Стекла. У меня стекла только 10. С вами... Вот с вами 2. Хотя мне нужны цветы еще синие. Желтые. Много надо синих. То мне пригодятся. А еще мне пригодится стекло. Хотя уже стекло и так надо.
Вау, поляна. Вау. Мы с вами капывать. Уже нет. Нет. Там... А вот еще одна овца недоношенная. Ой, я снег все убиваю. Там. Если я побыл картошку, есть. У меня оставленную картошку. Ага! Я отравился. Я это знаю. Чуть-чуть отравился, но мне нужно место для дерева. Буду делать в сундуке. Тогда вещи не нужны. Это 15 точек. Пошлите-ка оттуда. Пойдем. Еще одна деревня. Да куда столько? И там деревня, и тут деревня. Да что я делаю? Хотя огромная деревня и здоровая такая. Деваем. Спать хочу. Но мне спать не мешает. Мы пока половинку выложим. По-моему. А давайте-ка тут продай. Что-то возьмем. Такого. Я пойму. Вот. Фермеров нету. Никто фермеров. Ага. Кто-то это надо забирать. Ты чё забираешь? Ничем 15 долларов. Мама, там-то есть. Наверное, перейдем, что нам не нужно. А нужно нам это... Ничего не нужно. Вот. Хотя как мы с вами овечку найдем. Нормально дом. Мы с вами если найдем маму. Мама можно кузнеца. Либо иногда находят что-то не кузнец. Да, в таких больших подозрительных домах. Сейчас вам покажу каких. Что например,
Вот тут. Это мне пригодится. Блин. Нет. Да. Наверное, вам остановимся. Карту на один день. Вот так вот мы с вами много чего делали, мы прокачали. Не, мы сначала нашли в начале самом деле много чего крутого. Ну, с вами был с вами диплом 27. Вот так. Ну, а в реальной жизни меня зовут Иван. Ну, а так диплом 27. Поэтому всем пока, всем удачного, всем хорошего настроения, всем бай-бай, пока. Пока. Я вам что-то похлопаю.